С завтрашнего дня мы начинаем опять в двухразовом режиме готовиться до 30 -го числа, до первой нашей контрольной игры. У нас еще запланирована как и аэробная работа, так и силовая работа, так что еще мы должны эту программу до конца выполнить, но в основном, конечно, это уже больше у нас будет и работы над тактикой, над командными действиями, плюс у нас, ну, как вы знаете, запланировано 6 игр, так что вторая часть уже сбора будет больше направлена уже на тактической. Тот же Андрей Ермоленко и Коля Морозюк только присоединились. Вчера провели первую работу. Так что здесь, когда у нас будут какие-то игровые серии, работа над тактикой, то у них будет еще работа, там, и силовые работы нужно им сделать. То, что ребята делали, и беговую работу. Так что здесь уже мы уже будем подходить дифференцированно вот и к их нагрузке тоже. Ну поле, как вы видите, в прекрасном состоянии, гостиница тоже достаточно высокого уровня, хороший спа для восстановления, так что все условия, чтобы готовиться к сезону, они на высоком уровне. Мы посоветовались с докторами. И пришли к тому, что он сейчас остается пока еще остался в Киеве, но он 2 числа полетит на реабилитацию в Сербию, будет там работать тоже в двухразовом режиме, закачивать свой гайностоп. И 10 числа он вернется уже в Киев. Сегодня к нам вида уже в дороге. Он сегодня вечером будет, и завтра Гонсалес должен еще прилететь. А уже там числа 2, 3, 4, ну там Мараеш тоже должен к нам присоединиться. Но это вот он присоединился к нам здесь на сборе. Это тренер, который последние года, 4 года работал в системе Хофенхайма, отвечал больше тоже направленность, тактическая направленность на под группы атаки. Как нужно действовать в обороне, как нужно действовать в атаке. И это взаимодействие. Ну и плюс акцент основной на его будет уже работа. Это когда мы вернемся со сборов, это в академии. Отвечать за тренировочный процесс. То направление, которое мы выбрали.